С началом месяца мая 2025 года Израиль оказался под влиянием сильной жары, которая превратила повседневную жизнь в испытание. С 11 по 13 мая температура в горных и центральных районах достигала 41 градуса Цельсия, создавая ощущение, будто воздух стал раскаленным и тяжелым. На побережье, где влажность окутывала все вокруг, духота становилась почти невыносимой, заставляя людей искать убежище в тени, под кондиционерами или в прохладных помещениях. Синоптики предупреждали о возвращении Хамсина, сухого, жаркого ветра, который, словно невидимый мастер, к 13 мая покрыл юг страны пыльными бурями. Пыль и смог плотным слоем оседали на города, ухудшая видимость, затрудняя дыхание и создавая сложности особенно для пожилых людей, детей и тех, кто страдает от заболеваний дыхательной системы. Министерство экологии и здравоохранения выпустили рекомендации, призывая эти группы избегать пребывания на открытом воздухе, чтобы защитить здоровье в условиях загрязненного воздуха. Жара, усиленная порывистым ветром, создала идеальные условия для возникновения пожаров. 11 мая Эйяль Каспи, комиссар пожарно-спасательной службы, издал указ, запрещающий разжигание костров по всей стране до полуночи 18 мая. Этот запрет был введен в преддверии праздника Lag-Баамер, когда традиционно зажигают костры, чтобы предотвратить возможные катастрофы в условиях сухости и сильного ветра. В тот же день серьезность угрозы была подтверждена. К югу от Явни, вблизи Машава Кфар-Авив, вспыхнул полевой пожар. Огонь, подгоняемый ветром, стремительно распространился по сухим полям, выбрасывая в небо густые клубы черного дыма, которые были видны издалека. Полиция оперативно эвакуировала жителей нескольких ближайших домов, чтобы обеспечить их безопасность, а шоссе номер 42 перекрыли, перенаправляя водителей по объездным маршрутам. Пожарным, работая в изнуряющих условиях жары, удалось локализовать пламя и не допустить его распространения на жилые зоны или близлежащие сельскохозяйственные угодья. Пострадавших не было, но этот инцидент стал тревожным сигналом, напомнив о том, как хрупко равновесие в такие дни и как быстро огонь может выйти из-под контроля. В то же время в Петах-Тикве разыгралась другая драма, добавившая напряжение в и без того неспокойные дни. Ночью 11 мая жители города разбудил громкий взрыв на улице Берл-Каценельсон. Пожарные и парамедики, прибывшие на место, установили, что причиной стала брошенная граната, предположительно светошумовая, предназначенная для создания громкого эффекта и паники. Взрыв повредил фасад здания, разбил несколько окон и вызвал беспокойство среди местных жителей, некоторые из которых приняли его за нечто более серьезное. Полиция, начав расследование, быстро исключила версию террористического акта, определив инцидент как криминальный, связанный, вероятно, с местными разборками. Пострадавших не было, но поврежденное здание стало напоминанием о том, как неожиданно могут возникать угрозы даже в условиях природных испытаний. Этот случай вынудил экстренные службы распределять ресурсы между борьбой с пожарами и реагированием на техногенные инциденты, демонстрируя сложность работы в такие периоды. Несмотря на эти события, более серьезных катастроф удалось избежать. Сейсмологические службы сообщили, что землетрясений в указанный период не происходило, что стало редкой новостью на фоне других вызовов. Прогноз погоды на 13 мая предсказывал кратковременные дожди в некоторых районах, но без угрозы наводнений, которые могли бы осложнить ситуацию. Температура продолжала оставаться выше сезонной нормы, поддерживая высокий уровень пожароопасности. Экстренные службы, находясь в состоянии повышенной готовности, внимательно следили за обстановкой, зная, что жара и ветер могут в любой момент подбросить новые испытания. Небольшие возгорания, вспыхивавшие в разных уголках страны, оперативно тушились, не позволяя им перерасти в крупные пожары. Помимо природных и техногенных угроз, эти дни выявили уязвимость региона перед климатическими изменениями. Пыльные бури и экстремальная жара, становящиеся все более частыми, угрожают защите населения и инфраструктуры. Власти, осознавая это, призывали к соблюдению мер предосторожности, таких как ограничение физической активности на улице и использование защитных масок в условиях смога. Для сельскохозяйственных районов, таких как окрестности Явни, пожароопасность стала дополнительным фактором риска, угрожая посевам и фермерским хозяйствам. В то же время инцидент в Петах-Тикве напомнил о важности поддержания общественного порядка,
особенно в условиях, когда природные катаклизмы могут усилить социальное напряжение. С 11 по 13 мая 2025 года Израиль столкнулся с серией природных и техногенных событий, которые потребовали быстрого реагирования и координации. Экстремальная жара, пыльные бури и высокий риск пожаров создали напряженную обстановку, а полевой пожар близ Явни подчеркнул, насколько быстро ситуация может выйти из-под контроля. Взрыв в Петах-Тикве, хотя и не связанный с природными явлениями, добавил тревоги, показав, как разные угрозы могут накладываться друг на друга. Экстренные службы работали в усиленном режиме, а население следовало рекомендациям по безопасности, что позволило минимизировать последствия. Эти дни стали напоминанием о том, как быстро могут меняться обстоятельства и как важно быть готовым к любым вызовам, будь то катаклизмы природы или человеческий фактор.